от самой простой, допустим, незакрытый люк или забился слив машинки, еще много-много. Забилась заливная точка, там, где у вас вода заходит, сеточка забилась. То есть очень и очень много ошибок, которые вы можете устранить своими руками. Итак, давайте сымитируем ошибку. То есть включаем на 15 минут стирку, откроем люк барабана, не дозакроем его. Что произойдет? И включаем старт. Через какое-то время выбьет ошибку. Наша ошибка появилась. То есть ошибка DC. Теперь что нам нужно? Это касается, можно найти на любую машинку Samsung. Мы берем